Здравствуйте! Тема сегодняшнего расклада: что думают о вас мужчины. Давайте посмотрим для начала. Посмотрим ваш портрет по традиции. Кто пришел на расклад, и если с вами резонирует, то продолжаем смотреть дальше. Если не резонирует, ничего писать не нужно. Вы можете посмотреть другие видео на нашем канале или на канале других авторов. Итак, сейчас сконцентрируйтесь на себе, никого не загадывайте. Мы посмотрим, кто пришел на расклад. Горячая женщина. Женщина, у которой очень много идей. Женщина, которая спешит постоянно куда-то, как белочка в колесе, да, все пытаетесь успеть. Знаете, вы зажигаете, тут хочется сказать, как зажигалочка. И причем, знаете, и вас легко зажечь. Да, и вы можете кого-то зажечь. То есть или сподвигнуть на что-то. Но вот вы, например, тут момент есть такой вспыльчивости. Да, вы можете быть и вспыльчивой, но в то же время можете быть и теплой. Тут кто-то выглядит моложе своих лет. Вот сколько бы вам лет не было, вы выглядите всегда молодо, энергично, непоседа. Хочется сказать, человек непоседа, активный очень. Все вот успевает. Вы успеваете все. Очень сильная. Умеете заступаться за слабых и в то же время умеете заступаться и за себя. Поэтому я говорю, здесь эта женщина, хочется сказать, опасна. Но опасно как? Вот если на нее, да, идти, как говорится, с мечом, то вот она опасна. Будьте аккуратны. Вот так о вас хочется сказать. Влюбчиво. И знаете, если вы что-то делаете, вы это любите, вы просто так время зря терять не будете. Вы будете делать то, что вам нравится. Возможно, вы чем-то занимаетесь, то, что вы любите делать. Также человек, который легко влюбляется. Вот так вот. И, возможно, здесь, да, тут момент еще силы выходит. И, возможно, ваша любовь, да, если вы любите, то очень сильно любите, привязываетесь, возможно, к человеку. И в то же время ваша любовь и разрушительна. Когда вы уходите, здесь, как говорится, сжигаете мосты окончательно. Тут с вами, да, тут человек, с которым нужно аккуратно вести отношения. Будь то деловые, будь то, да, партнерские какие-то. Тут меня могут смотреть и ведьмочки, да, или же даже могут психологи проходить. Очень проницательно, чувствительно считываете информацию. Вот вы посмотрите куда-то, на кого-то, вернее, вы считываете информацию об этом человеке, чувствуете его, тонко чувствуете. То, о чем бы никто бы не сказал, а вот вы, возможно, да, может быть, вы говорили кому-то что-то, да, а человек потом вам говорил, да, так есть на самом деле. Вот также тут и предсказатели могут быть, предсказывают, может быть, карты читают, да, люди, или какими-то практиками тоже занимаются. Не обязательно, но все же есть такое, здесь присутствует. Знаете, тут у вас, я бы сказала, 3 портрета. Вы же и девочка, вы же, да, и женщина, вы же и мудрая женщина. Вот у вас такие 3 женщины. Очень проницательно. Вот если вы что-то или изучаете, или чем-то занимаетесь, до конца копаете, глубоко. Возможно, ищете даже доказательства, факты, аргументы какие-то. Также здесь показывают вашу чувственную сферу. Вы очень такая чувствительная. И даже, опять-таки, момент любви здесь показывает, что вы очень влюбчива. И иногда бываете наивно. Возможно, кто-то даже этой наивностью пользовался. Потому и выработалась вот эта сила, какой-то рефлекс по отношению к мужчинам. Есть, может быть, даже недоверие мужчинам.
но вы очень приятная особа. Здесь хочется сказать, с вами приятно беседовать, приятно общаться, красавица, молода, да, молода. Выглядите моложе. Может быть, даже как-то одевайтесь, да, как... Вот сколько бы вам, опять говорю, лет не было, как-то, может быть, молодежно, или выбирайте какие-то такие фасоны. Вам нравится. Тут же показывают человека, у которого очень развита хорошо фантазия. То есть, может быть, вы можете и выдумывать наряды, или вообще, да, здесь момент генератор идей. Ну и выдумывать можете наряды какие-то, у вас вкус очень хороший. Возможно, очень хорошо умеете подобрать одежду, даже что-то вот классическое сложить с нестандартным, и это смотрится как-то оригинально, интересно. Здесь может быть что угодно, да, комбинация, будь то одежда, будь даже вы будете рисовать, например, да, какую-то классическую картину, но к ней пририсуете, там, не знаю, желтого Пикачу. Ну, например, Шишкин лес, да. Любите животных. В основном тут кошек. Но не у всех проиграется. Тут кто-то боится пауков. Есть. Не у всех. Здесь 10% проиграется людей, у которых именно фобия пауки. Боитесь их. Вот вас аж колбасит, когда вы видите страх. Да, бывают люди, кто-то боится высоты, кто-то темноты, да, клаустрофобия. Вот здесь именно кто-то боится пауков. Очень здесь показывают вашу чувственную сферу, и причем показывают то, что она была как задета, задели ваши чувства. Это может быть любовная сфера, да, когда-то в отношениях вот именно что-то произошло, что еще осталось внутри вас. Оно вас задело. И знаете, но в то же время, задев вас, дало вам пинок в другое, во что-то. Вот это состояние. Возможно, вы двинулись с места, да, и пошли куда-то вперед, двигаться стали. То есть упала, встала, отряхнулась и пошла. Но до сих пор есть еще те воспоминания. Именно тут показывают болезненные, какие-то неприятные, которые оставили след. Но вы знаете, вы тот человек, та женщина, которая тоже оставляет след, когда уходит. И о вас здесь такие теплые идут воспоминания, приятные эмоции. Тут женщина может быть и импульсивная, тут женщина может быть и горячая очень, да, особенно здесь может проигрываться сцена постель. В постель вы очень горячая, такая взбудоражите, возбуждение, да, человек испытывает. Вот вы зажигаете. Дальше. Вот на данный момент здесь показывают, какое-то вы новое открытие сделали или двигаетесь во что-то новое. Кто-то начинает, например, да, вести новое дело, или же у вас открывается дверь, есть какие-то перспективы, да, или просвет будущего, куда двигаться дальше. Возможно, да, вы получили какой-то или ответ, или же, да, ждали, когда будет какой-то знак, вот кто-то получил этот знак. Возможно, увидели какую-то подсказку. И вот у такого человека, судя по картам, да, жизни происходит, но не все просто так. Вот здесь как будто бы, да, иногда вам кажется, что как будто бы вашу жизнь или запланировали, запрограммировали, да, или вот как будто бы вмешиваются высшие силы, потому что здесь происходят однозначно какие-то
события, именно особенно в последнее время, ну и не только, да, здесь кто-то, возможно, что-то странное в своей жизни видел, да, или кто-то в последнее время себя чувствует, видит, может быть, какие-то странные знаки, цифры, да, слышит какие-то голоса, например, со стороны людей, да, как будто это в вашу сторону, или о чем-то люди говорят, или где-то прочитали какую-то надпись, вывеску и так далее. Вот что-то связано именно с вашим теперешним состоянием, да, и вот оно как, иногда вам кажется, что это какие-то подсказки, и вы их как будто бы расшифровываете, да, кто-то именно просто элементарно забивает в Google числа, да, и ищет значение этих чисел. Хорошо, если с вами проигрывает, давайте смотреть дальше. Дальше. Что думают о вас мужчины? Сейчас тоже никого из мужчин не загадываем. Расклад исключительно для женщин, да. Никого не загадывайте. Мы посмотрим, что думают о вас мужчины. Знаете, тут тоже опять говорят о вашем каком-то хорошем вкусе. Хорошо одеваетесь, хорошо выглядите, выделяетесь из толпы, возможно, да. Также ресурсно вы выглядите. Или даже кто-то, да, богато. Ухаживаете за собой. Здесь, знаете, что думает у вас мужчина, вопрос, да, и вот сразу, что выходит, о вас бывший мужчина вспоминает очень часто. Он здесь сам и выходит. Причем человек занят, возможно, какими-то делами, работа, дела, финансы, да, какие-то решения именно идут там финансовые. Но между делом очень часто воспоминания какие-то есть, которые его вот подвешивают именно в такую паузу, да, он начинает вспоминать. Вот вспоминает почему-то ваши волосы, запах, вот это вот какое-то состояние, от которого его эйфорило. Вот у кого-то здесь идет зона груди, грудь ваша нравилась, да. Также человек чувствует, что здесь момент отсутствия вашего, что когда вы ушли, да, или когда он остался один, здесь вот как что-то человек потерял. И тут идет финансовая сфера. Да, по финансам, может быть, дало как-то, все пошло не так. Или же еще у других проиграется так, что человек почувствовал, как будто бы вы у него забрали денежную энергию. Потому что он чувствовал, в вас какой-то есть ресурс. Также человек имеет какую-то обиду, какие-то претензии. Причем претензии не только к вам, но и к себе есть какие-то тоже претензии о своей жизни, о своем будущем, да. И к вам тоже есть претензии. Ну вот. И подвешивают. То есть он иногда чувствует себя, да, как виноватым в чем-то перед вами, но человек, да, себе говорит: нет, нет, я не виноват. Но опять-таки все-таки вот это подсознание выходит наружу, да, и человек виноват. Вот показывает, человек виноват в чем-то. Далее, что думают о вас мужчины? Что вы такая недоступная женщина, что вас очень тяжело добиться, что у вас есть своя точка зрения, что вы очень горды, да, и вот, недосягаемо, да, к вам очень тяжело пробиться. Также люди думают, что вы эгоистка, вернее, мужчины, что вы, да, если в отношениях, то вы думаете только о себе. А почему нет, да, если вы женщина? И это нормально. Так могут думать только, да, слабые мужчины. Но вот тут есть такой момент, что, скорее всего, значит, слабые мужчины так говорят. Вот то, что вы вот
себя очень любите. То, что тут есть и мужские энергии, да, вы женщина с характером. Очень активная, целеустремленная, стремитесь к каким-то своим целям, возможно, каким-то заработкам или всегда в работе, деловая, да, вот так говорят, она деловая, занята делами, работами, карьерами, вот она деловая. Но вот для кого-то вы вот просто, причем не для одного человека, знаете, когда вы появлялись в жизни этих мужчин, тут показывают, происходили странные перемены в их жизни, да, мужчины о вас думали, что вы как-то повлияли. Вы или правда же изменили человека. Причем здесь не показывают, что вы стояли, да, и обучали. Тут у вас очень много мудрости, говорят, она мудрая, и она принесла в мою жизнь перемены. Причем здесь не один мужчина, да, несколько мужчин, то есть разных мужчин, но опять-таки здесь чувствуется, да, от них такой посыл идет, что вы принесли в их жизнь перемены. Потому что до этого, да, возможно, здесь было вот как по одному и тому же кругу человек ходил. А когда появились вы, здесь появились, да, то есть у человека открылись глаза, возможно, человек стал все по-другому совершенно видеть, воспринимать. То есть вы открыли на что-то глаза. Ваша мудрость здесь показывает. Очень ясная мудрость. Тут, кстати, один мужчина, да, вот как говорит, это может быть вслух кому-то, да, или сам так думает, то, что у вас есть, да, может быть, дар какой-то, или предвидеть, или вот что-то вы, да, вот какая-то ведьмочка она. Ну, то, что вы всю информацию, то есть вы женщина тайна, да, возможно, до конца вас нельзя узнать, то есть тут момент есть еще непредсказуемости, когда вас тяжело раскусить, какой вы человек на самом деле. Вот вы всегда непредсказуемы, всегда не знаешь, что от вас ждать. В том, что вы очень справедливая, и причем справедливая и мудрая в одном лице, опять-таки. Рассудительная, то, что в голове держите, да, все по полочкам, нету бардака в голове у вас. Но в то же время вот насчет поступков, вас же не будешь постоянно спрашивать, куда вы собрались, да, вот вы сидели, раз, сорвались там и пошли куда-то. Вот просто внезапно. Да? Или же вот какие-то такие поступки в вашей жизни мужчины замечали, что предугадать нельзя, что она вот поступит так или иначе. Даже, например, согласится она или нет. И очень сложно разгадать, да, потому что было что-то, да, что люди поняли, мужчины вернее, что тяжело вас прочитать. В том, что вы, ну, тут сильная мужская энергия, она такая, как мужчина. Мужчины думают о том, что вы очень сильная, такой, как это, набрушенный, да, отточенный камень. Вот. Как алмаз, который вот, ну, не расколоть, не разбить. И с вами спорить бесполезно. Вы будете до конца отстаивать свое мнение. Или же вы останетесь при своем мнении. Даже не будете, может, отстаивать, да, поступите мудро. Просто, да, ты прав, и я тоже права. Давай каждый останемся при своем мнении.
Очень мудрая. Вот здесь прям мудрость режет глаз. То есть у вас много мужчин думают о том, что вы очень мудрая. У вас это чувствуется, видно это по вам. Когда, может быть, вы общаетесь, ведете диалог, видно, что женщина эрудирована, не глупа, не глупышка. Нету тут такой наивности, легкости. Здесь такой вот, знаете, практичный человек перед ними, перед мужчинами. Практичный, устойчивый. Также здесь, да, говорят о том, что вы устойчива, ваша психика. Но тут кто-то из мужчин вот вас закалил однозначно. Или же вам преподнес такие уроки, да, о которых забыть не может. Тяжелые уроки. До сих пор, возможно, у вас есть в голове этот мужчина или эти уроки, да, которые он все преподносил. Но здесь еще, может быть, даже у кого-то не отпускает какая-то агрессия, когда о нем вспомните, да, ой, этот что ли, да не хочу вообще вспоминать там и так далее, и вот бу-бу-бу-бу-бу. Мужчины вас видят такую деловитую, но в то же время очень много мечей, холодную. И иногда бываете легкая, есть у вас эта легкость, но иногда, когда хорошее настроение, когда светит солнышко, когда все по-вашему, вы улыбаетесь, вы мила, вы как дитя. Да, но вот если что-то пошло не так, берегитесь все. Да, достаю секиру и сметаю все на своем пути. Вот так вот. С вами тут момент такой осторожный. С ней нужно быть осторожным. Очень эрудированная, говорят. Очень такая предприимчивая женщина. Женщина, которая, да, сказала, как отрезала. Она не будет, да, тянуть волынку или качаться в качелях. В основном, я думаю, да, вас обсуждают именно, или думают о вас, да, именно слабые мужчины. Судя по раскладу, да, такие женщины достаются только или сильным мужчинам, или вот такие женщины одинокие. Да, и такой женщине нужен именно сильный мужчина. Вот. Возможно, тут были отношения со слабыми мужчинами, которые не могли брать ответственность, да, не могли постоять за вас. Вот вы не чувствовали вот этой вот крепкого плеча около себя, да, тут, потому что сила у вас, везде сила выходит, да, то, что вы сильная, потому что вам нужно защищаться, например, какие-либо ситуации, да, и положиться вы не можете на партнера, но вы полагаетесь на себя. У вас, возможно, уже выработались такие железные толстые доспехи, да, что уже ничего вас не пробивает. Тут, да, такой еще портрет идет, что женщина уже не умеет плакать по-женски. Да, вот так вот. У вас есть внутри та женщина, но она вот закрыта. Именно тяжело к ней, да, достать, к этой женщине. Тут сверху такая маска именно стоит, показывает, что внешне, да, вот какая-то есть именно оболочка вот этой холода, такого вот, а внутри может быть пушистый белый котенок. Именно не просто так эта маска появилась, тут однозначно из-за каких-то болей, внутренних душевных травм. Возможно, да, эти травмы вы переживали как-то больно. Может, кто-то рыдал в подушку, плакал, просил, да, высшие силы, обращался. То есть были какие-то ситуации именно острые. Вы много чему научились благодаря отношениям вообще с мужчинами. И не только с мужчинами, скорее всего, и да, благодаря обществу, будь то и поганое общество, будь то нормальное, адекватное общество, много набрались знаний. Вы знаете, вы умеете рулить знаниями, вы знаете, что вам брать, да, какие знания, то есть кого слушать, а кого не слушать. Умеете четко отделять,
да, сущное, нужное, важное от ненужного, неважного. Но, судя по всем картам, да, тайная жрица, маг, отшельник, тут плюс туз мечей, тут однозначно человек эрудирован, да, или человек, который, возможно, очень часто развивается, или, да, очень часто, возможно, учитесь, то есть для вас посмотреть, да, программу, там, я не знаю, как она называется, большая стирка, да, не потому что посидеть хихи-ха-ха, отвести как-то время, а потому что на примерах чужих, да, чему-то тоже научиться. Да, какие бывают ситуации, чего стоит остерегаться, может быть, в отношениях и так далее. Тут, возможно, вы любили такие программы смотреть или любите, да, где именно касается отношений. Также здесь кто-то, возможно, любит психологию, любит эзотерику, карта Мага. Вы человек вообще универсальный. Может быть, вы хорошо умеете петь, отлично, да. Может, еще плюс к тому и рисовать, шедевры, да, плюс вышивать, там, да, кататься на роликах идеально, там, ну, что-то, да, вот очень много у вас есть дел, которые вы делаете идеально, гениально. Тут, кстати, могут быть туз мечей, да, и маг, скорее всего, да, люди-ораторы или люди, которые повествуют, может быть, что-то вслух, да, на публику, или, может быть, пишете книги. Также в голове можете выстраивать какой-то сценарий какого-то сюжета, да, и так далее. Знаете, тут еще выходит такая характеристика, где-то я тут видела, и вот карта туз мечей, да, подтвердил то, что умеете хитрый человек. Но хитрый не в том плане хитрый, как мы подразумеваем всегда по словам хитрожопый, да, нет. А именно здесь хитрость такая, что чувствуется здесь ум. Еще так схитрить надо суметь. Да, как мужчины это вот считывают, что она, да, умеет. Вот тут, да, возможно, это и правда же настоящая женщина, да, женщина-лиса, которая умеет мягко, но добиться, вот даже по карте сила, да, мягко, но добиться своего. И даже при супер упертом характере. Вот мужчина скажет, да, свою идеологию нет, а вот вы захотите, если да. Вот вы такой вот умеете, да, очень красиво обойти эту ситуацию, сгладить и повернуть ее в нужное русло для вас. И это уже замечали, да, мужчины. Поэтому они думают о вас, что вы такая, не один человек, что вы умеете. Причем красиво, а не с какими-то криками, скандалами, там, ты не забил гвоздь в стену, да, вы как-то это попросите, вы знаете, что он этого не хочет, например, делать, но вы умеете так красиво попросить, что вам не только гвоздь, там, да, пришибут, но и, там, не знаю, шкаф соберут, и все вам хотят сделать. Вот такая вот вы женщина, а вас думают, что вы поступаете мудро. Но здесь еще идет разговор о том, что вы и заслуживаете большего. Мужчины вот как чувствуют, что почему-то, да, даже происходят внутри них какие-то комплексы, что вам нужен партнер, что он недостоин вас, да, мужчина, и что вам нужен партнер какой-то, ну и правда, как я и говорила, выше, статуснее, там, богаче, сильнее, там, и еще что-то. Да, вот как-то, смотря на вас, чувствуют свои какие-то неловкости, да, то есть неуверенность. Но чувствуют, что у вас есть все ресурсы, да, и она же и красавица, она и умница, она и сильная, она может быть и слабая. Но такая женщина, да, вот тяжело к такой подступиться. Такую не разведешь вот так вот, да, на раз, два, три и в постель. Нет, это женщина, которая, во-первых, еще и знает себе цену.
И подпустит только тогда, когда заблагорассудится ей. Вот так вот думают. Знаете, вот часто говорят, да, мужчина там использовал женщину, там тра-та-та. Нет, скорее, если вы и с кем-то чего-то замутите, да, то вы используете. То есть тут вы выбираете. И это чувствуется. Да, и чувствуется здесь и мужская энергия, поэтому мужчина, возможно, кто-то рассматривает это даже иногда как конкуренцию. Вы сильна, и мужчина даже чувствует себя слабее, хочется сложить мечи. Вот. О том, что вы не будете что-то терпеть, тут думают мужчины, вы просто уйдете. Просто ушла. Если вам что-то не понравилось, вы просто собрались и ушли. Женщина, которая наделяет мужчину духом, вот так с вами мужчина чувствует себя мужчиной. Кстати, здесь мужчины могут думать о вас, что у вас очень много кавалеров. Но в то же время, да, вы знаете себе цену, и вы недоступны, неподступны. Вот такая вот вы. И у вас вот кто-то есть, какой-то хранитель, да, вас. Или мужчина около вас там сильный. Кто-то может думать, что вы в паре находитесь, а может вы и в паре находитесь. Но вот, да, и вот вы выглядите, показывают ваш шарм, возможно, шикарно, да. И вот говорят, что там, наверное, у нее там такой мужичок, который ей все это покупает. А хотя вы можете, да, сама себе это все покупать. От вас не добьешься правды, от вас не добьешься. Вот мужчина, и говорю здесь, так момент такой, аккуратничает с вами, аккуратничает, что вам сказать, потому что иначе вы можете это все потом против, да, повернуть, и аккуратничают именно, да, дабы не обжечься, дабы вы, например, не сказали нет. Вот к вам подойти сложно, даже познакомиться, вот хочется подойти, но вдруг она откажет. А я вот как в грязь лицом. А как мне потом все это смыть? Да, а вдруг кто увидит, а вдруг вот так вот. Или же вы пошлете куда подальше, то есть человек это будет шкрести целый день внутри, поэтому как-то хотели бы, но боятся. Говорят, вы деловая женщина, знайте себе цену. Вы возбуждаете мужчин очень сильно. Тут даже при, неважно, да, вот, то есть, тут хочется сказать, да, ну, у кого-то даже там, да, труба, как говорится, горела при виде вас. То есть вы возбуждаете не только здесь мужчин, здесь женщины еще присутствуют. Причем, знаете, женщины в вас видят конкуренцию. А женщины, да, хотели бы тоже походить на вас. Или чему-то у вас поучиться, или вот скопировать от вас что-то. Потом вот это вот, чтобы возбуждать мужчину, женщины это чувствуют, что у вас это есть. Видят мужчины вас активный, опять-таки, да, как белочка в колесе, вы все успеваете, возможно, кто-то вас знает, что вы такая, везде хотите успеть, да, и покупки себе приятные сделать, и вкусно поесть, и куда-то сходить, да, например, час свой просто так не истратить, но чтобы, да, каждое мгновение, да, каждая минутка приносила вам удовольствие. Также здесь вас видят, опять-таки, женщину, которая любит удовольствие получать.
любит себя. А почему нет-то? Ну это же хорошо, это прекрасно, девочки. Не опускайте голову, это обязательно любить себя. У вас прям все 4 стихии. Вы же, да, хороший и друг, хорошая и любовница. Вот у вас это как шампунь там, да, 3 в одном или 2 в одном. Вас все. И мама заботящаяся, как мама вы очень хорошая, как жена, да, как друг и так далее. С вами можно пережить все качельки, все американские горки. То есть с вами не скучно. И знаете, мужчины чувствуют в вас вот этот ресурс, у вас такая даже энергетика, когда вы рядом, да, во-первых, какой-то идет мужчина, как-то наполняется, как мужик, да, становится мужиком. А второе, хотя тут и сильная энергия, но вы умеете, скорее всего, балансировать этими энергиями. Поэтому мужчины себя, да, именно когда рядом с вами, чувствуют себя мужиком. Вот, вы такая солидная, или притягиваете деньги, да, у вас энергия такая денежная, притягиваются деньги. Возможно, даже если вы куда-то приходите, сразу за вами выстраивается очередь. Хотя, да, было в пустом магазине, а вы пришли, и бац, за вами выстроилась тоже очередь. Ну, женщина-начальница вас видит, что вы умеете руководить, вы часто, возможно, может быть, как-то указываете пальцем, вот так, да, или же, может быть, видят вас где-то, что вы указываете много, как указкой, как учительница, но в то же время вас видят такого авторитета. Но вы сильный соперник тоже. Тут опять-таки, как ни крути, я сейчас еще достану карты. Вы прям авторитет. Мужчина, император вы. Активности, вот колесницы 2 прям. Очень активный, постоянно в движении или постоянно в каких-то разъездах, делах. Не любите, чтобы все стояло на месте. Тут могут мужчины о вас думать, что вы занимаетесь какой-то магией, раз вы так выглядите, или раз у вас так идут дела, или потому что вы выглядите как-то ресурсно, опять-таки. Что-то вы там колдуете точно, да, или обращаетесь к магам, или вы делаете какие-то практики, ритуалы и так далее. Тут некоторые мужчины прям думали, что вы и реально даже их притянули как магические. Потому что к вам безумно тянет. Очень. Особенно с вами погреться под одеялком. Так хочется. Вот прям вот они аж горят, да. Горит у них факел. Ну да, изобильная вы очень. В то же время вы бываете и девочка, в то же время император. Вот. То есть тут все у вас стихии. Да. Наполняетесь сильно. Боретесь за свое, за справедливость боретесь. Да, вы не любите, когда с вами поступают как-то нечестно. Вы сразу априори отстаиваете позиции свои. Или же вот только познакомились с человеком, уже какие-то, да, свои... То есть свои правила, да, говорите, что вам нравится, что вам не нравится. То есть расставляете границы какие-то и отстаиваете свою точку зрения, будь то перед вами неважно кто. Да, если вы считаете, что вы правы, вы будете отстаивать это до конца. Также говорят, что вы человек, который еще научит чему-то. Или, возможно, мужчины думают о том, что да, у вас можно чему-то поучиться. Возможно, вы кого-то уже научили. Может, это были прошлые отношения, да, или сейчас в отношениях кто находится. Здесь много дали знаний, тех знаний, того наполнения, да, вот от которое они не могли найти ни в ком. Да, здесь вот просто банк знаний вы.
Вы стабильны в своих каких-то убеждениях, и все. И вообще говорят, в следующей жизни, если бы я родился, то стал бы ней, вот вами. Да, вам везет. Хочу быть вот как она, да, или вы легко проживаете жизнь, или к вам притягиваются легко деньги, или вы получаете хорошую плату, то есть зарплату, да, или да, деньги вот вас любят, да, или ресурсная вы очень, умеете деньги держать в руках, умеете распоряжаться, возможно, финансами, то есть финансово грамотный человек. И тут выходит 11. 11, возможно, что-то в вашей жизни играет. Может быть, кто-то родился, да, или в 11 месяце, или 11 числа, или часто видите на часах 11, 11, да, или часто видите вообще единички. Вот тут знак ваш. Ваша ресурсность, ваша стабильность. То есть, если кто видит единички, здесь, скорее всего, вы идете к какой-то стабильности. Будь то финансовая, будь то вообще гармония. Совладаете с собой, своим разумом. То есть, когда голова подчиняется телу, тело голове, разуму. Душа сердцем едины, голова сердцем едины. Интуитивно считываете информацию. Но опять-таки говорю, здесь, скорее всего, сидят тарологи, медиумы, практики. Тут умеете считывать нумерологи, да, или же рунологи, неважно. Умеете считывать. Если нет, да, то есть не таролог вы, не нумеролог, может даже психологи тоже. Но если не то, здесь человек, который просто чувствительный, очень чувствует. Чувствуете ауру в каких-то помещениях, какая там аура, плохая или, да, наоборот, хорошая аура. Также чувствуете и людей, да, что чувствуете, когда врет человек, когда говорит правду. Умеете, кстати, фильтровать вообще людей в своей жизни. Не только людей. Вообще вы, да, вот тут вижу, порядок есть у человека однозначно в голове, есть какая-то схема. Да, человек, если что-то собирается делать, он простраивает какую-то схему. Есть в вас это, видит это мужчина, что вы именно человек, у которого все в порядке, все по полочкам. Гармоничный человек, но удачливый, видит вас удачу. Здесь даже кто-то из мужчин хочет стать вот как вы, говорю. Как вы. В следующей жизни родиться, да, только вами. Вот чтобы, да, быть как вы. В вашем теле, наверное. Вкладываетесь в любовь очень сильно, чувственно. Очень сильно. Иногда даже кто-то теряет голову, надевает розовые очки, да, но только потом понимает, например, что человек чего-то не замечал или, как говорится, были в розовых очках и сглаживали, да, все неровности именно этими розовыми очками, ходили под пеленой. Также здесь люди, которые, возможно, проходит информация, как будто бы перехватывали чьи-то болезни. То есть откуда ни возьмись, у вас возникала какая-то болезнь. Причем, да, иногда задавался вопрос, с чего бы это? Вроде бы, да, как бы нигде не застуживалось там, например, а тут, да, резко, тут на следующий день грипп. Тут именно момент какого-то переклада идет. То есть на вас кто-то как будто бы переложил. Ну, вот такая информация сюда внедряется. Хотя, да, мы задаем вопрос, что думают о вас мужчины. Скорее всего, вам нужно эту информацию было и услышать. Так вот. Мужчин много почему-то показывают. Вот так вот вы и заряжаете мужчин, да, и мужчины вами горят, хотят, желают. И тут, знаете, тут в вашу жизнь, скорее всего, приходили такие мужчины, которые над вами хотели держать верх, закабалить вас под себя. Да, тут момент манипуляции мог быть, да, момент каких-то хитростей, именно чтобы вас подмять, чтобы вы стали покорной. Но вот или скандал и развод, потому что вас нельзя удержать.
да, вас нельзя прочитать. И вот от этого некий бесизм у человека происходил. Человек бесился внутри, что вас нельзя считать, просчитать ваши будущие шаги, что же вы намерены делать, или что вы там задумали. Говорят, что у вас сложный характер очень, но сложный, но сильный. Внешность ваша очень сильно нравится. Здесь заглядываются не только мужчины опять. Тут женщины заглядываются, дети на вас, возможно, заглядываются. Тут даже кошки могут в вас об ноги обтираться, подходить. У вас энергия вкусная. Также здесь говорят о том, что вы как погладите, да, вы можете и погладить, можете и не то чтобы послать подальше, но вы можете прибить. Ну, не в так физическом плане, а может в физическом, не знаю. Ну, именно сделать больно. Но вот когда вы гладите, да, аж вот кажется все, вот я в раю. Но если вы злитесь, мужчины считают, что это капец. Ее лучше не злить. Иначе она все разнесет, все сокрушит. То есть, или же, да, будет пипец. Вот просто капец. Поедательница сердец. Думает, что у вас очень много кавалеров. Что вы не просто там со всеми ходите кавалерами, а вот думают, что вы любите показать себя, да, влюбить в себя, а потом уйти по-английски. Вот это вот. Тут кто-то как на себе это испытал, что вы как поматросила и бросила. И вот так не только, да, он считает, этот мужчина, что не только с ним, да, но вот так вот со всеми вы поступаете. Что вам, в принципе-то, мужчина не нужен. Для вас мужчина – это так, красной тряпкой помахать, а потом раз ее и быстро спрятать. И уйти. А чтобы, да, вот этот шлейфик вот этого флюидов, да, за вами остался. И вот пусть все как, вот так он считает, что вы как-то приманиваете, как говорится, хотите всем понравиться, мужчинам, но потом, да, даете отворот-поворот. Просто вот это само состояние. Состояние привлечь и оттолкнуть. Одна в поле воин. Тут говорят, что вы и как мужчина. Но опять, да, это повторяется прям по новому кругу. Говорят, что у вас есть эти мужские энергии, что вы как мужчина. Вот когда особенно с вами споришь, у вас включается вот этот мужик. Именно мужик с бородой, да, что сильная. Будете отстаивать до конца. Ну вы же сильная. Поэтому ваша точка зрения самое главное. Но здесь, опять-таки, я повторяюсь, да, проходит ваша мудрость. Вы не просто, может быть, будете отстаивать, да, вы это как-то сделаете, может быть, с сарказмом. Да, красиво, умно, мудро. Да, дорогой, ты прав, но я тоже, да, права. Вот давай каждый останется при своем мнении. Вот и все. То есть человека так вот оставите, как говорится, с мыслью подумать. Хорошо. Итак, давайте сейчас сделаем 3 позиции еще на колоде «Золотой ключ». Что хотят вам сказать карты. Посмотрим, что хотят сказать для вас карты. И в конце еще откроем палитру аффирмаций в данную колоду. Первую позицию, кто загадал, давайте посмотрим, что хотят сказать вам карты. У вас есть все шансы, воспользуйтесь ими. Скоро откроется тайна. Недалекая дорога вас ждет. И помните, что вы под защитой ангелов. Доверьтесь им. Вторая позиция. Прислушайтесь к вашему сердцу и интуиции. Скоро на вашей улице будет праздник. Кто-то из ушедших родственников вам помогает. Наступает пора для вашей трансформации.
Вашему врагу идет обратный негатив. Третья позиция. Извиняюсь. Вашему врагу идет обратный негатив. В вашем окружении есть влюбленный в вас человек. Прошлое останется позади, вы идете в новое. С вами ангелы-хранители. И откроем аффирмации. Откроем аффирмации для вас. Я сама принимаю все решения. Это прям про сегодняшний расклад, про вас прям. Я сама принимаю, да, все решения. Все, что я делаю, приносит мне успех. У меня прекрасная жизнь. Я делаю все правильно и замечательно. Я состою в отношениях, которые наполнены взаимопониманием, любовью и заботой. Я ценю себя, я забочусь о себе, я достойна заботы и внимания. Вы знаете, тут карты так проигрались, вот прям того портрета, который вот был сегодня, да, на раскладе. Вот прям, да, судя по окраске данных вообще слов, прям проигрывается ваш портрет. Можете поставить на паузу и сделать скриншот. Скриншот карт. И небольшое отступление. Новость для тех зрителей, кто не знал или кто не слышал информацию о том, что у меня стартовал канал на платформе Boosty, где я делюсь информацией, которая закрыта. И только по платной подписке 444 рубля вы можете открыть все посты. Посты там буду вести регулярно. Подпишитесь и станьте частью нашего сообщества Видескара. Для себя вы получите не только исцеление души и подсказки от высших сил, но также и отличные бонусы, которые останутся у вас навсегда. Подписавшись на наше комьюнити разово или ежемесячно, вы можете посмотреть и скачать эксклюзивный материал для скачивания. Календари, заговоры, ритуалы, плакаты для вашего интерьера, карты Таро, Ленорман для скачивания, книги для скачивания, для чтения и аудиокниги, лечебную исцеляющую музыку, звуки и так далее. В то же время это и поддержка нашего сообщества и энергообмен между мною и вами. Поэтому не упустите данную возможность приобрести данную подписку стоимостью 444 российских рубля. Оплату можете производить как в рублях, так и в долларах. По вашему желанию, там же можете оставлять средства на благотворительность, помогая нам расширять наше сообщество Видескара. В описании под этим видео оставляю ссылку на Boosty. Также на экране сейчас оставляю QR-коды, через которые вы можете перейти на Boosty в наше сообщество Видескара. В телеграм-канале тоже есть данные QR-коды на Boosty. Благодарю всех, кто был сегодня со мной и смотрел данный ролик. Все контакты я указала под видео. А также можете видеть на экране, оставляя QR-код, личный телеграм, куда вы можете написать приобретение моих авторских колод. А телеграм-канал – это наше сообщество, где я оставляю разные новости, статьи, посты. И хочу отдельно каждого из вас поблагодарить за ваши донаты, за спонсорство нашего комьюнити Видескара. Огромное вам спасибо за такой энергообмен между мной и вами. И чтобы у вас в миллионы раз приумножилось. Также огромное спасибо за ваши теплые комментарии, за пожелания лично мне и нашему каналу. И желаю вам, чтобы ваши мечты и ваши надежды обязательно в скором осуществились. Главное, никогда ни перед чем не падайте духом. Будьте сильны и держу за вас пальчики. И во благо всем вам. Всех вас очень люблю. Крепко обнимаю и спасибо, что вы у меня есть. И до новых видео на нашем канале. С вами была ваша Видескара.